Дядь, скажи, который час, а? 19 без Какие 5. у тебя котлы-то? Генеральский, что ли? Я ж генерал. Да ну! Че, не веришь? Нет. Да? Честное слово. Дядь, не в мазь тебе такие котлы. Давай, снимай. А ты не закурить? Мена, Мена! я тебе папироску, ты мне котлы. Пошло? Держи. Спасибо. Снимай. Ты че не на фронте-то? Слепой, бля, не видишь, что ли? Да ну. Ну? О, сынок, поди сюда. Ты куда? Поди. Ты куда, сынок? Это ты куда, бесстыдник? Ну, это наш Жак. Ну, что такое? Так, мы же здесь. Занято. Занято так занято. Да мужик там. Как зовут-то? Василиса. А теперь я тебя.